тяжелые сейчас времена, времена испытаний, но дышится легче, чем, скажем, год или два тому назад. Вот вроде люди гибнут, и города разрушаются, и экономика падает, а надежда сильнее. И даже, что удивительно, доверие к власти выше. А это потому, что времена тяжелые, но не глухие. А глухие времена, это когда, как в дурном сне, вздохнуть невозможно, слово четко выразить или рукой подвигать. И дело тут не в насилии власти, а в каком-то параличе от отвращения к этой власти. От власти жадной, с низменными потребностями, эгоистичной. Это я, команде Януковича. И дело тут не в фамилиях. Это особая культура и политики, и личной жизни. И надо сказать, что все наши властные команды э, наряду с государственной деятельностью подворовывали. Но именно в отношении команды Януковича к ним пристали клички новые. Это клептократы, то есть воры у власти. И это оккупанты это значит э, враждебные и чужие. И э, для них воровство было главным делом, а государственная работа декорации. И кстати говоря, э, опускали они экономику достаточно плавно и для обычного человека даже незаметно было. росли зарплаты, росли пенсии, медленно, но росли. Цены поднимались, но не очень быстро. А клички все равно прилипли. Народ кличек зря не дает. И вот что интересно, что то ли они были слишком жадные, то ли чутья у них социального не было, то ли история правит жестко, но как зачарованные они совершали свои глупости и нелепости, которые приближали их к революции, к последующему бегству и к ненависти во след. А вот о нас, если подумать, то я бы сказал, что избрание такой команды во власть ⁇ это наш позор и наш грех, общий позор и общий грех. Революция в, в какой-то мере очистила нас от этого греха, но глубокое понимание того, как мы упали, и очищение наших душ, нашей власти, нашей экономики еще впереди. И это вопрос, умеем ли мы это сделать.